Представители знака зодиака Козерог. Козероги, мои дорогие, здравствуйте. Второй расклад. Это откроется или что откроется, что прояснится в ноябре 2024 года. Ноябрь месяц это сам по себе может быть очень знаковым для вас, потому что вас, ваш знак зодиака, покидает планета Плутон. Какое-то чрезмерное давление, какие-то рамки, ограничения, мои дорогие. Но последний заход ваш знак Плутона как раз призван освободить от этих тягот, мои дорогие. Поэтому и не только вас. Все знаки стихии Земли, стихии воды, им дается специально вот этот период для того, чтобы завершить какой-то очень важный или принять решение, тоже не менее важное по тому или иному поводу. Но это, как, знаете, как какой-то ключевой момент должно быть. И после, уже с 20 числа, Плутон будет в Водолее. Чтобы не останавливаться долго, я вас всех приглашаю именно на планетарных транзитах, я вас приглашаю на свой сайт. Я оставлю ссылку в описании под видео, переходите. Там я более подробно именно вот эти все транзиты, планеты расписываю на ноябрь. И переложите на свою историю жизни или на то, что вы хотите совершить, создать. Для вас самое главное вот представить, что даже какая-то метаморфоза, наверное, не единожды мы можем удивляться за период Плутона в Водолее. Сам по себе Водолей – это тот знак, как реформатора, или когда и невозможное возможно. Поэтому подойти вот с такой альтернативной точки зрения, что жизнь меня будет последующие 20 лет, наверное, не единожды удивлять, и это будет норма жизни. Ладно, но мы идем с вами вперед. Давайте по части ноября. Что же откроется? Или что для вас, мои дорогие, прояснится? Вообще ноябрь для вас месяц позитивный. Надо сказать, что и последующий период, 2025 год, это воплотить свою мечту, сделать ее ну, вот, в материальном нашем мире, создать, может быть, что-то, или заработать деньги. Ладно, давайте в пределах ноября. Итак, с чем вы, возможно, уже простились или в чем вы думали, что что-то завершили или даже отказались, может быть и так, поставили как точку, да, а оно возвращается. А оказалось, может быть, вместо этой точки какая-то запятая или многоточие, что требует своего продолжения. Вот эти две карты, давайте узнаем, что же открывается, что возвращается, или с чем вы можете столкнуться, возможно, завершить. Какая правда откроется для вас в ноябре? И что в связи с этой правдой вам нужно знать? Ох, у меня походный такой момент сегодня, когда я делаю видео не совсем в привычных условиях. Итак, следующую карту мы ее назовем, что меняется или будет меняться в течение ноября, и как это повлияет на вашу жизнь. То есть, по сути дела, те перемены. Знаки судьбы или подсказки высших сил. Пусть нам скажут карты. И какое продолжение следует или какие возможности перед вами открываются. Достанем мы с вами карту «Совет» и откроем первую карту. С чем вы уже успели проститься? Умеренность. Но вообще очень правильная энергия. Вы могли, кстати, с этой умеренностью проститься. Вы сами могли захотеть какого-то драйва движения. Надоело буквально стоячее болото, когда ничего не меняется. Конечно, аркан умеренность не про болото. Более того, пусть не в этой колоде, в других колодах, но есть такое значение не случайной случайности. И вот здесь какая-то случайность у вас может проиграться. Немножко отойдем от колоды «Колесо года», потому что в контексте, что же у вас вы как бы завершили или поставили уже как финал, какой-то заключительный аккорд, а к вам это может вернуться. Какая-то ситуация, которая тянулась слишком долго. Или когда вы ждали долго какого-то документа. Или сам по себе, мои дорогие козероги, ритм жизни. Он может уже в ноябре начать ускоряться. Но и я должна сказать, опять же, планетарные все транзиты могут повлиять таким образом, что где-то в середине ноября мы еще об этом можем не знать, но словно игра приоритетов может быть. Или когда
сильные мира сего пересмотрят какие-то основополагающие, может быть, даже для всего мира, положения по части финансов, фондовых рынков, валютных рынков или систем взаиморасчетов. Еще могут быть какие-то приняты положения. Именно это будет затрагивать, возможно, весь мир, пространство, то есть более в таком глобальном масштабе. И повторюсь, пусть мы сейчас не узнаем, мы узнаем потом, но уже как запущены некоторые процессы изменений. И мы можем узнать о чем-то совершенно случайно. Поэтому тот прежний какой-то период или ритм жизни, он уже не имеет значения. И ритм пересматривать тоже придется. Где-то от спокойного, когда ничего не меняется, пейзаж один и тот же. Здесь будет больше драйва. Давайте узнаем, в чем вы поставили точку, оказалось многоточие или запятая. Вы знаете, вы могли поставить в точку, называется карта «Служанка в ожидании». По части, например, отношений или по части работы. Может быть, вы сами избрали такую тактику, что я подожду. Пусть мне предложат. Или вы, к примеру, отправили резюме, или вы даже провели какие-то согласования, может быть, и собеседование у кого-то было. Вы уже приложили какие-то усилия. И вот вы начали ждать. И, видимо, вот этот период ожидания, еще одна карта нам говорит, заканчивается. Здесь можете как раз получить как результат от проделанной прежде работы, или вы хотели провести какие-то согласования, получить важные документы, бумаги, и, видимо, это ожидание, оно само по себе у вас заканчивается. Более того, это для вас новый старт, своеобразный рывок в будущее. Причем самое главное, мои дорогие козероги, будьте добрее к самим себе. Потому что вот эта жесткая хватка Плутона, она будет ослабевать. И это может и быстро как-то произойти. И успеть перестроиться вот на ту волну, как Водолей. Он ведь переменчивый у нас где-то. Он реформатор, он рассматривает все возможности. И вам на эти энергии перейти, возможно, придется быстро. Если раньше была какая-то неспешность, размеренность, то я не случайно сказала, ритм жизни тоже может измениться. Давайте мы уточним, какую правду вы узнаете о будущем. Значит, это как какой-то проект, который следует продолжать, или это будет прогрессивно в будущем. Какие-то ваши планы вы можете переоценить. До этого периода вы думали, нет, такого не может быть. Или вы в себе сомневались, потому что, опять же, тяготы где-то Плутона на вас воздействовали таким образом, что сложно было принять окончательное решение. Здесь вы как будто налегке идете в будущее и более, так знаете, смотрите с интересом на открывающиеся возможности. Уже нет какого-то прошлого, которое бы вас держало в тисках или в рамках. Вам выпадает как тайна на будущее. Может быть, это проект или какое-то предложение. Или вдруг вы услышите какую-то информацию, и вы понимаете, что это где-то пересекается с вашей мечтой или с вашей целью. Тогда следует себя в чем-то пробовать. Потому что тут какая-то откроется либо новость, либо предложение. Может быть, это в нашей реальной жизни что-то вы сможете совершить в ноябре, буквально такое, или принять важное решение. И это будет началом, как стартом в будущее. Что нужно знать в связи с этим? Что вам, возможно, придется учиться. Прилежная ученица, так называется карта. Принцесса Пентакли. И если у нас здесь была просто в ожидании служанка, то есть, ну, как бы вы были на вторых ролях, а здесь нет. Мы чему-то учимся, правда, может быть, учимся жить по-новому, в новых ритмах, с новой реальностью какой-то. Для кого-то из вас само по себе изучение. Может быть, и придется буквально за парту сесть, ну, условно говоря. И что я имею в виду? Пусть это будут онлайн-курсы или то дело, которое вам необходимо знать, или оно вас интересует. Банально, у кого-то это может быть, когда вы изучаете иностранный язык, кто-то решает, нет, я буду сдавать на права, например, и будете учить правила дорожного движения. То есть переложите на нашу реальную жизнь. Может быть, есть какое-то направление, как ремесло, и вы всегда хотели попробовать себя в этом.
Или вы хотели раскрыть свои таланты, а они как раз будут у вас раскрываться уже в 25-м году. А может быть, первые такие наметки, аккуратные шаги. Или когда вы анализируете, чего я всю жизнь хотел. И вот первые как раз как проба пера. Или вы будете что-то просчитывать, находить информацию, как я то, что желаю, могу получить. Или как я могу осуществить какое-то свое намерение. Иными словами, обучение как будто следует, потому что для будущего, для вашего благополучия это совершенно необходимо. Ну, наверное, высшие силы приводят в движение колесо вашей судьбы. И правда, высшие силы к вам точнее, благотворят. Давайте узнаем. Пусть нам карты немножко раскроют, помогут узнать, чего это касается или какой сферы жизни. Вы статус как будто должны свой изменить. Карта император. Кто-то из вас не должен быть на вторых ролях, а получить должность. И если вы ничего подобного не планировали, в ноябре будет оказия или такая возможность вообще поменять ваш социум. Вы можете, и это будет правильно. Пересмотреть как и ближнее, так и, может быть, дальнее окружение с учетом аркана императора. Конечно, это могут быть согласования в высоких инстанциях, документы. Я уже об этом сказала, но это еще для кого-то из вас может быть именно ваш как скачок по служебной лестнице или ваши амбиции, мои дорогие, в хорошем смысле. И обязательно надо ставить их. Как будто карты нам, посмотрите, красноречиво говорят, все, вот эта служанка в ожидании, она должна закончиться. Вы очень сильные люди, а главное, вы очень надежные люди. И в наше сложное время, пожалуй, дефицит таких кадров, да и людей, даже в нашей личной жизни, тем, кому мы можем доверять, это великое благо на самом деле, люди надежные. Поэтому будьте, с одной стороны, мудрым императором, потому что по императору иногда проходит, ну вот я всегда говорю, есть два мнения, мое и неправильное. А мудрый император, он понимает, что две ипостаси, мы на них не влияем. Первое – это переменчивое отношение людей или их мысли. И второе – это те события, которые развиваются помимо нашей воли. Это обстоятельства жизни. Поэтому как и корректировать общение или выстраивать свое окружение, так и принять во внимание, что обстоятельства будут меняться, мы уже об этом поговорили. И знаете, как цель вы себе поставили? Мне кажется, для козерогов нет ничего невозможного. И если правда, как главенствующее что-то, цель вы себе определили, поверьте, вы 1001 метод найдете. Очень большое, великое, я бы даже сказала, будущее, что-то интересное у вас может быть на ноябрь. Что еще нам расскажут? Но посмотрите, как ноябрь вам предлагает вообще себя начать как будто заново, перевернуть страницу собственной жизни. И к этому у вас хватает и ресурсов, и сил, и возможностей. И все карты вас именно уводят несколько в будущее. Смотри на высокое, строй какие-то планы, может быть, в соответствии с той мечтой, которая в тебе жила. Но ты всегда говорил или говорила, это на потом. Сначала я сделаю что-то определенное, а вот потом, так вот это потом наступает в ноябре. Ваш выход, мои дорогие козероги, на авансцену. Да, себя беречь нужно обязательно. Где-то еще ноябрь может говорить о том, что та или иная ситуация возвращается. И я хочу сказать, что если какой-то человек в вашу жизнь вернется, может быть, из разряда друзей или давних знакомых, с которым по какой-то причине связь оборвалась, поверьте, для чего-то в вашу жизнь он вернулся. Поэтому не отказывайтесь. Тут самое главное не пытаться что-то удержать, потому что прежний сложный период, он заканчивается, но он где-то еще на вас давит силой привычки. Вы привыкли к этому прессингу. Так вот, для вас сама по себе легкость. Может быть, примите, что вся жизнь наша игра. Поэтому пробуйте, мои дорогие, пока не надоест или не получится. Вот буквально так. Иногда нулевой аркан, пусть опять же не в этой колоде, но мне нравится очень это значение, хаос перед началом творения. То есть это еще какие-то будут последующие ваши шаги,
Но вот в этом ворохе мыслей, событий, информации, обстоятельств вам нужно все расставить по местам, организовать, может быть, себя или, может быть, себя адаптировать к той обстановке, которая меняется. Что это еще? У вас уже 2 старших аркана. И любовь, мои дорогие, личная жизнь не должна отойти на второй план. Более того, вы будете очень привлекательны. Может быть, именно как чувствуют люди вашу надежность, ваше плечо, чувствуют вас как человека, которому можно, в принципе, доверять на долгий период времени. Потому что 2 чаш, хоть нам тут больше про чувства, но здесь нам опять же про искренность. Это те отношения, которые скроются на откровенности, где нет игры. Поэтому игра может быть внешняя какая-то. Или то, что касается, когда мы рассматриваем новые планы. Вот здесь нам какой-то прежний шаблон помешает. Но если это касается наших любимых людей, то здесь все строится на честности и откровенности. И есть возможность, как и встретить такого человека, который подстать будет вам. Или продолжить, может быть, для тех, кто сейчас в паре. Тогда ваша жизнь в паре или жизнь семейная, она, ну, как раскрывает перед вами новые возможности. Вы можете, кстати, увидеть партнера словно другими глазами. Как и по части амбиций, так и каких-то новых начинаний, учений, будущего, так и по части любви. Вот какая-то идет у вас перезагрузка. Здорово, мои дорогие. Давайте мы узнаем, что же будет меняться. Кстати, могла быть вот такая разочаровывающая история. И эта разочаровывающая история касалась личной жизни, когда человек, ну, поступил не очень красиво. Все же мы ведь все разные. И у кого-то было такое глубокое разочарование. Я вот смотрю, у нас на дне колоды 8 жезлов. И обратите внимание, словно наш человек, он, кстати, прорисован, он удивлен, он просто настолько, как будто какая-то неожиданность происходит, то, чего в реальной жизни быть не может. Ему орел принес буквально в когтях, в лапах свиток. И эта карта и может свидетельствовать о неожиданном событии, о неожиданной новости, может быть, какой-то информации. И если мы говорим, что возвращается, что меняется, мы ведь смотрим как какой-то возврат. Я допускаю, что вы можете поставить заключительный аккорд, и вы, мои дорогие козероги, можете от кого-то буквально уйти. Какие-то отношения вы тоже можете прекратить. Вы как-то проанализируете и ситуацию, и отношения, и ваши контакты, и понимаете, нет, все хватит. Вот с теми, кто меня пытался использовать, или мою силу, мою надежность, а теперь я переложу во благо самого себя. Для кого-то по личной жизни может быть прежняя история, знаете, как качелеобразная. Не туда, не то нет. Не то мы вместе, не то мы врозь. Вот это ведь тоже как будто мы заложники каких-то отношений без определенного статуса, без определенной какой-то цели. Мы все время сидим и кого-то ждем. И кто-то из вас тоже вот такую историю может завершить. Потому что я хотела сказать тот факт, что, посмотрите, девушка наша держит в руке, в кулачке зажала платочек. Отнюдь этот не платочек не для того, чтобы слезы утирать, наоборот. Она зажала этот платочек и говорит: пошел, вот и иди. Нет, она нацелена на сама на себя. И ей явно эта история надоела. Потому что, может быть, это была и как досада, обида, но словно нам показывают 8 чаш, они уже все как испиты, они уже все опорожнены, уже нечего хранить. По этой карте, если нечего хранить, храните терпение. Это карта перезагрузки. Иногда свидетельствует, что мы ищем выход, и мы его находим. Принимаем какое-то очень важное решение. Вот если как меняется ваша жизнь, буквально либо от новости у кого-то, или вот эта новость вас побуждает принять важное решение, но с этого как точка отсчета или точка невозврата в прошлое. Вам теперь только в будущее. И как это изменит вас?
А вы будете более продуманными. Вы, во-первых, не будете участвовать в каком-то конфликте. Вы, может быть, пересмотрите свои отношения вообще с людьми. Мы про социум говорим. И, может быть, кстати, у вас, мои дорогие козероги, если вы примете во внимание, что есть и люди, пусть они мне, ну, скажем, не очень приятные, но каким-то образом полезные, вы сумеете с ними буквально или примириться, или найти общую точку сборки, или какую-то взаимосвязь на основе того, что взаимовыгодны будут отношения. Это может касаться, кстати, что человек какой-то из прошлого, который уже уходил, теперь будет возвращаться. И, наверное, здесь у каждого по-своему. Кто-то может рассмотреть это отношение, к примеру, допустим, что какая-то личная история прежняя, у вас была со знаком минус, и человек ушел. Может быть, закончились и отношения, и взаимопонимание. Допускаю у кого-то вопросы в суде. Но вы понимаете, еще ряд вопросов остались нерешенными. И мне в дальнейшем придется договариваться. Тогда вы можете принять действительно Соломоново решение и выстроить какой-то диалог. Или вот этот сгладить какой-то конфликт. Почему? Потому что вам это будет выгодно, понимаете? И методы вы найдете, и способы проговорить. Хотя для кого-то это может быть конкретная персона, которая придет просить прощения, мои дорогие. Я такое тоже могу допустить. И так бывает. Давайте несколько раскроем, что же вокруг вас меняется. Правда, какая-то история любви словно может возобновиться. Нам показана пара красной лентой, руки переплетены, как будто лента переплетена вокруг рук девушки и парня, и это какая-то прочная связь. Карта говорит, сепарация – это иллюзия. Поэтому вот то, что я сейчас сказала, если в каком-то контексте отношения могут быть продолжены, или пусть даже вы развелись, расстались, но остались дети, остались нерешенные вопросы по части денег, имущества, значит, придется договариваться, придется выстраивать этот самый диалог, и вы сумеете выстроить. Если это вопрос выбора какого-то, то выбор или выход из какой-то ситуации вы точно найдете. Если нужно помириться с кем-то, необходимо. Вы понимаете, для пользы дела худой мир лучше доброй ссоры. И значит, вы сумеете выстроить этот добрый мир. Вы где-то будете больше готовы быть, не побоюсь этого слова, серым кардиналом, нежели в ожидании вот в таком замереть и как мы ждем с моря погоды. Нет, вы берете бразды управления своей жизнью в свои руки. И это уже совершенно другие энергии. Может быть, для кого-то важное решение это и будет старт в будущее. Прошлое уже не давлеет над вами. Вы будете сами себя сохранять. Карта независимости. Верховная жрица, та, которая все знает, она всегда в тени. И правда, серым кардиналом вам, скорее всего, быть придется, судя по всем картам. Кому-то может из вашего окружения захотеться повторить какую-то прежнюю историю. И неважно, чего касается личной жизни или работы, а вам нужно свою стратегию, тактику, свою какую-то канву держать и хранить молчание. Могут выпытывать, кстати, что расскажи у тебя в личной жизни или какие ваши планы. Верховная жрица никому ничего не рассказывает. Поэтому на этом как бы и строится база или базис независимости и где-то силы. Для вас нет ничего невозможного. Плюс интуиция у вас будет работать великолепно. Какой-то вопрос решать вам. Но я могу сказать, правда, вот эта карта ностальгии, шестерка чаш. И человек какой-то будет возвращаться. Пусть это не для всех. Может быть, и вы кого-то будете возвращать, мои дорогие козероги, потому что так подумаете и скажете, я попробую. Все же мы все разные. И тогда вы найдете способ. И если нужно помириться, вы это сделаете, сумеете. Все ваши желания практически могут быть осуществимы через диалог. Давайте узнаем знаки судьбы. Когда выпадает в этой колоде конкретно пятерка пентаклей, два направления. Это
вопросы недвижимости, место проживания и взаимопонимания, финансы. Вот значит, где-то будет пересекаться недвижимость, финансы и взаимопонимание. И мы об этом уже с вами говорили, мои дорогие козероги. Поэтому знаки судьбы в том и состоят, что ты должен отстроить свое благополучие. И поэтому даже если у вас сейчас сложный период по финансам, совершенно новые перспективы могут открыться даже в течение ноября месяца, где и каким образом заработать деньги. У кого-то это будет, когда вы начнете делать карьеру, соответственно, жалование будет другое. Кто-то из вас, может быть, пойдет учиться, потому что вы хотите себя попробовать в новом виде деятельности. Вы будете примерять на себя самые разные варианты, как это возможно осуществить. Давайте мы посмотрим, какие же возможности перед вами открываются. Туз чаш. Сама по себе возможность быть счастливым, мои дорогие. Ну, для кого-то из вас это история по пятерке пентаклей, если мы говорим взаимопонимание утраченное. И все то, что мы вот в предыдущий дуплет говорили, правда, выстроить взаимопонимание, решить сразу, может быть несколько проблем. Может быть, примирившись с одним человеком, у вас многое становится по местам. И даже если это не вы, это перемирие инициируете, но как будто уже несколько карт сказали, что могут в вашу жизнь возвращаться какие-то люди, может быть один, но в каком-то контексте может быть продолжено взаимные отношения или, может быть, сотрудничество. У кого-то это сотрудничество и в бизнесе может быть, или по работе. Я могу также допустить, что и по работе какая-то ситуация подобная может быть. Но если мы говорим, какие возможности открываются, туз чаш, состояние наполненности, когда чем бы мы ни занимались, мы чувствуем вдохновение, когда у нас что-то получается, нам приносит и где-то радость, и мы решаем еще вопросы по части денег. Будьте внимательны в этот период. И совет, правда, есть возможность кардинально изменить финансовую историю. Продумайте, каким образом. Либо вы будете строить карьеру, либо вы что-то изучаете, или как дополнительный источник дохода. Но вот я говорила до того, как мы достали карты. Планетарно 2025 год в целом для вашего знака зодиака хорош для заработков или для какой-то новой концепции, финансовой, может быть, грамотности. Для кого-то это будет необходимо, кто-то финансовой грамотностью будет. Вы по-другому увидели саму, как бы, и взгляд ваш был на финансы, на деньги. Может быть, пока был Плутон в вашем знаке, а здесь вы понимаете, да нет, мир меняется, он настолько быстро меняется, что мне нужно успевать подстраиваться под какие-то новые течения. И они приносят тоже новые возможности. Но и одновременно девятка чаш именно в этой колоде будет означать семью, близких людей, ваш самый узкий, может быть, круг, кому вы доверяете, с кем вам хорошо, и одновременно вопросы дома, жилища или вашего места пребывания, когда вы будете решать некоторые вопросы, чтобы то место, куда вы приходите отдыхать, было для вас максимально комфортно. Прекрасной вообще для вас картой изменить полностью как бы траекторию своего движения или своеобразная перезагрузка. Может быть, какая-то она откроется. Вот тут действительно на будущее у вас как врата распахиваются. И ваша задача прочувствовать, слушайте свою интуицию. Верховная жрица недаром у вас выпала, потому что как подсказки интуиции вашего шестого чувства в ноябре месяце будут очень правильны. Будьте добрее к себе, мои дорогие козероги, и доверяйте себе. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.